Не стала слушать? Нет, А от души говорили? от души. Все равно не стала? Не поверила. Пошли. Куда? Ко мне на прием. Клав, давай без шуток. У меня и так на душе тошно. Я не шучу. Пойдемте. Садись, садись. Очки вам, кстати, очень идут. Не отвлекайтесь. Давайте. Рассказывайте. Чего рассказывать? Что в этой ситуации вас больше всего беспокоит? Беспокоит, что я останусь без помощника. На ней весь мой бизнес держится. А если абстрагироваться от бизнеса? Вы где таких слов набрались? Валерий Сергеевич, давайте не будем отвлекаться. Мы же не про меня сейчас говорим. Вся моя оптика направлена на вашу проблему. Слово «оптика» здесь не употребляется. Нет никакой проблемы. Что я себе секретаршу не найду? Работал же я без нее. Ну а как так получилось, что ваши отношения прекратились? Она вам рассказывала что-нибудь? Нет, я поняла сама все. Давно это уже было. И все мы, как взрослые люди, решили. Это вообще к этому не относится. Ну зачем я ей такой? Когда она пришла, она совсем еще молодая была. Красивая, нежная. Испугался. Чего? Ответственности испугался. Да отвык я от постоянных отношений. А она к тому времени 15 лет уже замужем была. Ей чего-то такого и нужно было. А знаешь, что бы ты сказал клиенту в такой момент? Но это зависит от клиента. Ну, ты бы спросил его, а почему он за другого человека решает, что ему нужно? Она что? Она сама тебе сказала, хочу такого же мужа, который проживет с ней 15 лет и как ненужную кошку попросит уйти из дома. Там еще хуже было. Она просто постеснялась себе рассказать. Он не сам ей сказал. Он смс-ку прислал, в которой попросил уйти. А дочка? Дочка уже за границей училась. И ты после того, что с ней произошло, вот так обидел ее? Да я из кожи вон лез, чтобы ее не обижать. А когда все случилось, все честно и сказал. Что сказал? Что ненадежный. И могу в любой момент сдриснуть к новой голой заднице крепкой. И, в общем, зачем ей вторые такие грабли? Что ты на меня так смотришь? Я не знала, что ты ее так любишь. Да при чем тут это? А притом, посиди здесь и подумай обо всем этом хорошенько. Потом еще раз поговорим. Привет. Привет. У себя? А что там происходит? Ничего, ремонт делаем. У вас ремонт? У вас клиент через полчаса записалась через наш сайт. А у вас там ремонт? Хорошо. Идите проводите сеанс у меня. У вас тесно. В кафе встретимся. Ну, как вы себе это представляете? Нормально. Это тоже будет часть нашего эксперимента. Что там происходит? Ремонт делаем. Я не помешала. Я не мешала бы похудеть. Нет. Простите, что так получилось. Все в порядке. Так даже интереснее. Я никогда не была у психолога, очень волновалась. Я читала ваши посты в интернете. Мне очень понравилось, как вы все точно формулируете. Особенно как-то так. Здоровая женщина выбирает себя, а женщина с неврозом отношений. Так и есть. Я сразу поняла, что вы сможете мне помочь.
А у вас, кстати, клиенты столько хорошего пишут. Там два очень смешных было. Мужчина один написал, что с вами рядом было так тепло и спокойно, как на завтраке в детском саду, когда повар давала мне дополнительную ватрушку и целовала в макушку. Вот. А еще женщина написала, что когда она вышла после приема, у нее было такое ощущение, как будто Дед Мороз подарил ей на Новый год подарок, о котором она давно мечтала. Про меня так? Вы Клавдия, Я Клавдия. а я Аня Маслова. Ну вот и познакомились. Так, ну что, я должна сразу сказать о своей проблеме? Не обязательно. А как вы сами формулируете свою проблему? Я состою в отношениях, которые разрушают меня как человека, как женщину, перекрывают мне кислород и вызывают суицидальные мысли. Анна, давайте перейдем от общих фраз к более конкретным. Как именно отношения вас разрушают? Вы обращались в полицию? На новогодних праздниках меня по скорой доставили в больницу с сотрясением мозга и переломом 2 ребер. Вы написали заявление? Написала. Потом забрала. Он вас заставил? Нет. Мне даже показалось, он сам этого хотел. Потому что, когда это происходит, он как будто это другой человек. А что вызывает такие приступы агрессии? Не знаю. Иногда это просто происходит на ровном месте. Ваш брак официально оформлен? Да, мы давно вместе, почти 10 лет, сыну 6 лет. И такие приступы были с самого начала отношений? Нет. Раньше меня это не касалось. Он срывался на официантах, мог вести себя беспокойно очень за рулем. Соседа ударил 1 раз. Но никогда на меня не поднимал руку. А когда это случилось в первый раз? 2 года назад. Он просто запустил в меня банку с кремом, которая, как ему показалось, лежала не на том месте. И разбил губу. И как вы это реагировали? Мне стало его жалко. Потому что он так плакал, так раскаивался. Я даже понимаю, почему я себя так веду. Из-за неуверенности в себе и страха остаться одной. Но я ничего не могу с этим поделать. Не могу собрать вещи и уйти. Одна моя очень хорошая знакомая возглавляет отделение питерской организации, которая помогает женщинам с такой проблемой, как у вас. А давайте прямо сейчас. Вы за рулем? Тогда я вызову вам такси. Хотя нет, я лично вас отвезу, буду приходить и помогать. Понимаете, мне важно это сделать самой. Не сбежать, а собрать спокойно вещи и уйти. И дело даже не в сыне. Он сейчас у бабушки. Я не знаю, как вам это объяснить. У вас месяц назад на сайте был тест про розу. Про то, что нужно себе представить цветком. Да, я закрыла глаза и представила себя розой. У меня у бабушки в Крыму росли дикие розы на обрыве. Да, и они такие были красивые и так необыкновенно пахли. Я почему-то подумала, что я именно такая роза. Но в моих фантазиях был сильный ветер, и меня качало, качало. И я вдруг увидела свои корни. Да, я знаю, о чем вы меня сейчас спросите. Нет, у меня не было шипов. Ну, я потом прочитала, на что нужно обращать внимание. И я поняла, что моя проблема в том, что я не умею защищаться. И я пришла к вам за этим.
Мне нужна смелость, крепкие шипы, корни. Я не хочу убегать. Для меня это что-то такое неправильное, что ли. Анна, говоря простыми словами, у вас сейчас сильный стресс. Вы не убегаете, вы себя спасаете. Вы такая умница, вы так все точно формулируете и объясняете, что я просто восхищен вами. Поэтому позвольте мне вам помочь, поскольку вы обратились за помощью ко мне. Не говорите, пожалуйста, что вы психолог. Привет. Привет. А я смотрю по маячку, ты где-то рядом со мной. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы не знакомы, я Игорь, Анечкин муж. А это мои новые клиенты. Сидим, обсуждаем проект. Валерий, Клавдия. Очень приятно. Тогда заверяю вас, что лучше дизайнера по интерьерам вы не найдете. Ну что, вы еще долго? Нет, мы уже закончили. Сидим, болтаем о школах. Их ребенок тоже учился в 56-й. Надо же. И чем он сейчас занимается? Росписью дорогих... Автомобилей. да. Очень интересно. Почти Анечкин коллега. Ну что, поехали? Очень приятно было с вами познакомиться. Взаимно. Я надеюсь, что мы с вами увидимся. Всего доброго. Всего доброго. Я не поняла, как он ее нашел. У него программа в телефоне. Он видит, где она находится. Он следит за ней. Контролирует. Сделайте что-нибудь. Я могу только драку устроить. Ну, не думаю, что это как-то изменит ситуацию. Так не должно быть. Не должно. Но сегодня он ей ничего не сделает, а завтра постараемся помочь. А если сделает? Клавдия, идите домой. Надо убраться наверху. Завтра уберетесь. Клавдия, пальто. Может, такси вызвать? Не надо. Уверена? Да. Мне сложно ответить. Спросите кого-нибудь, кто лучше знает историю, но я родился в Москве, и вся моя семья оттуда, поэтому я чувствую себя европейцем. Медведев тоже из Москвы, поэтому лучше спросите у тех, Толя. кто родился в азиатской части России. А теперь к курьезным новостям. Ты для кого так вырядилась? Как коровье седло. Удивительно, что клиенты не испугались и не разбежались. Чехол для атомной бомбы. Ты сметану купила? Что не так? Я хочу, чтобы ты собрал свои вещи. Сейчас я пожру, да приберусь. Я хочу, чтобы ты собрал все свои вещи и ушел. В смысле? Я не хочу с тобой больше жить. В качестве своей сокровищницы. Вот что он говорит. Есть и другие машины, которые домой грузовик. Я даже специально припарковался на улице, как можно дальше от орехового дерева, а они все равно находят новые «Шевроле» и прячут орехи там. В этом году Я знал. Я чувствовал, что этот мужик не просто так появится. Конечно, удобно. Богатый хрен. Какой-то не то, что я, который можно воспользоваться и выгнать. Клавка, а ты подумала, куда я пойду? Ночь на дворе. У меня в кармане, может, от силы пятихатник. Ивановича Щелкунова из села Красный Панорам. Виктор Иванович пишет. Дорогая, любимая передача. Пожалуйста, поставьте мелодию с тёмной Клав. дорожки для моей Ну, позлились и хватит. Ну, чего ты? Ну, я даже помнить об этом не буду. Ну, посмотри на меня. Хочешь, я сейчас в магаз сбегаю, мороженку тебе куплю, а? Толя, уходи, пожалуйста. в исполнении Натальи Порожниковой. Ну ты, мать, даешь. Ты что, себе другого завела?
Может, еще вернется, а? Привет, как дела? Привет, нормально. А если честно? Честно, нормально. Надо бы слесаря вызвать, мебель починить. Не надо никого вызывать, я все починила. Кресло подшила, консоль подклеила, фломастером подкрасила. Я вообще не понимаю, как ты умудрился ее перевернуть, она тяжелая. Своего, что ли, выгнала? Как узнал? Работа такая. Хорошая работа, нужная. Нормально. Да хватит уже тереть, дыру протрешь. Что у нас сегодня? Стас сказал, очень много новых записей через интернет. Сегодня из Москвы как раз девушка приезжает специально. Что сейчас будет? Ну, хочешь, я к ней съезжу, поговорю с ней. Ты что, это сама все подняла? Что там поднимать-то? Мой бывший, ну, не этот бывший, а предыдущий бывший. По этому делу еще не такое устраивал. А я на почте, когда работала, я не такие тяжести таскала. Сам не знаю, как так получилось. Да ладно, ну это ж мебель, всего лишь мебель. Ну, зато всю боль выкинул. Ты лампочку только там выкрути разбитую, мне было не допрыгнуть. А так клиенты ничего не заметят. Алло, офис Холмогорова. А, да, привет. Да, здесь. Какое интервью? Прямо сейчас? Подожди, обсудить надо. Стас просит спуститься к нему в офис. Какие-то журналисты хотят о нашем эксперименте интервью написать. А раньше нельзя было предупредить? А раньше нельзя... Говорит, предупреждал. Ладно, пошли, если буду задерживаться. Ты вернешься, будешь держать оборону, а я пойду к клиентам. Простите за задержку. Значит, Виктория Александровна, Да. прямиком из столицы нашей Родины. Да, но раньше я жила в Сибири. Хорошо. Вы садитесь поудобнее. Вы не волнуйтесь. Я не такой страшный, как обо мне пишут блогеры. Можно глубже туда в кресло сесть. Вот так. Да, вот, хорошо. Как доехали из Москвы? Я на самолете. Вы знаете, я сам бывший десантник, а эти гражданские самолеты я боюсь до уск. В общем, очень боюсь. Поэтому, если есть возможность на поезде, я лучше на поезде. Я вообще люблю поезда. Хотя однажды по работе мотался целый год как раз в Сибирь, устал как собака от этих поездок. Знаете, я, наверное, пойду. Виктория, все в порядке? Ну, вы же от зубного из кресла не убегаете? Я обещаю, что лично вам больно не сделаю. А мне сказали, вы записались через сайт? Да. Вас какая-то конкретная проблема заинтересовала? Ваша фраза из интервью. О женщинах, которые росли без отца. Что женщины ищут во всех мужчинах ушедшего отца? Нет. Что будут все время его ждать, и это помешает построить полноценные отношения. Это журналисты некорректно написали. Но фокус мне понятен. Вы считаете, что ваши отношения с мужчинами не складываются, потому что ваш отец ушел из семьи? Он не уходил. Его вообще никогда не было в моей жизни. Он знал, что я есть, но у него не было желания встретиться, узнать, как я. Вы сейчас замужем? Да, второй раз. А почему ваш первый брак не получился? Если просто, то у мужа на работе появилась другая женщина. А если сложно? Я думаю, это все из-за меня. Почему вы считаете себя причиной разрыва отношений? Я жила с мамой и бабушкой. И, наверное, я плохо представляла, что такое мужчина и как надо себя вести. Понимаете, одного сценария на всех нет.
Во всех семьях по-разному. А у вас? У меня? Вы жили с отцом? Я пошел в школу, родители разошлись. Но вы с ним потом общались? Конечно. А что было бы, если бы не общались? Вы бы чувствовали пустоту? Знаете, Виктория Александровна, я из тех циников, которые не любят сослагательных наклонений. И я искренне уверен, что эту, как вы ее называете, пустоту можно грамотно заполнить. А какие у вас проблемы во втором браке? Другие. Ну, они есть. Есть. Мне сейчас все чаще кажется, что если бы у меня был отец, я бы могла к нему приехать, и он бы мне что-нибудь посоветовал. Или просто обнял. А ваша мама что-нибудь рассказывала об отце? Ничего. Сказала, что ей неприятно об этом говорить. То есть ничего такого не было, что он подлец, бросил вас с мамой? Нет. И вы нафантазировали его большим, сильным, решающим проблемы. И так как его нет рядом, вы чувствуете, что без поддержки не можете. Знаете, у меня после развода был молодой человек. И когда он узнал, что я выросла с мамой, то сказал, что он не готов строить свои отношения с безотцовщиной. Меня тогда это слово очень Травмировала. ранило. А все-таки какие проблемы у вас во втором браке? Я хочу быть счастливой, но не знаю, как это сделать. А чем вы занимаетесь? Рекламой. Вы дизайнер? Нет, я менеджер в агентстве. А чем хотели бы заниматься? Хотела бы писать рассказы. Детективы? Нет. Меня больше интересуют социальные проблемы. Так почему не пишете? Муж говорит, что писателей и без меня хватает. А без совета мужа нельзя обойтись и начать писать хотя бы для себя самой? Наверное, можно. А вы хотели бы встретиться с отцом? Хочу. И что мешает? Чего вы больше всего боитесь, когда думаете об этой встрече? То, что я буду ему не нужна. Хорошо. Давайте представим, что я ваш отец, и вы ко мне приехали. С чего бы вы начали? Вас записать на следующий прием? Вам кофе сделать? Кофе сделать? Попробую перенести все сегодняшние встречи. Давай закончим на этом. Что-то случилось? Иди домой. Хорошо, сейчас. А звонки? Пусть секретарша Стаса их примет и запишет. Я почти закончил. Остальные девчонки мои запишут. Хотите вы-то у нас посидеть? Да нет, что? У вас там все по-модному. Не знаю, куда сесть, куда ногу поставить. Может, мне поговорить с Валерием? А зачем? Не, привалил он. Без шарфа ходит, сам видел. Слушай, у тебя адрес Киры есть? Узнать можешь? Попробую. А, с меня бутылка? Я не пью. На ЗОЖе этом сидишь? Типа того. Жениться тебе надо. Голова на место встанет, про ЗОЖ забудешь. Ну, сейчас пойду, начну жениться налево, направо. Это рыженькая.
У окошка. Ой, хорошая девочка. Мне тоже. Тоже очень нравится. Ладно, я закончил. Пойду. Ну, давай. Слушай, может, мне у вас окна помыть? Я вообще, не знаю, чем заняться. По городу пройдитесь. Или в кино сходите. Да куда я одна пойду? Марья Ивановна, я платье себе купила, увидите? Закачаетесь. Давайте. Во-во-во-во-во-во. Я тогда в Сибири много мотался по работе. Ну, один мужик, романтика. И завязались, в общем, не хотел, но вот случилось. Сюрприз. Я ваша дочь. О! Вернулась! Клав, А вы Толика по общагам ищет. Все, нет Толика. Прошел его период, как с белых яблонь дым. Вы что делаете-то? У вас же язва. Вы же сами сказали, вы запойный. Слушай, давай хоть чай какой горячий, крепкий сделаю, а? Ел что-нибудь? Да картошка варится. А, пюреху будешь? Буду. А тушенка есть? Есть в холодильнике. Марина Ивановна, господи. Слушай, да ты чего? Ты чего делаешь? Да хватит уже тебе, ну и так еле сидишь. Мам, давай еще одного. Хрен ладно. Вернется она. Я завтра к ней скажу. Ребята адрес достали. Вика? Какая Вика? Дочь моя. Так это дочка сегодня приходила. А ты не узнал ее? Да я никогда ее не видел. Ее, оказывается, какая-то сука безотцовщиной назвал. Она мне говорит: я Вика, ваша дочь. А я сижу как чурбан, ничего сказать не могу. Словно парализовала. Она ждет, я молчу. Она и ушла. Дай стакан. Клав. Пей. Фу, это ты мне в такси не дотащишь. Ничего, у меня останешься. Я у Марины Ивановны на раскладушке лягу. Да, конечно. Ничего не сказала и ушла. Я тебе сейчас письмо принесу, которое она мне оставила. Валер, закусывай. Сейчас. Тихо, тихо, спокойно, нормально все. Сейчас я быстро. Сложил сюда. Позарастали стежки и дорожки, где проходили милого ножки. Позарастали